Андрей! Дай пас. Медвежонок. Ваня! Зачем ты поддаешь? Да вперед, туда никому оставить. Влад, не на той линии защитили, а чуть-чуть ниже. Чтобы он назад пас давал, а не вперед в поле. Сюда, Влад, вот сюда, вот сюда. Вот страховывать, второй номер. Ну, передача пойдет, все, ты страхуй. Проще. Чуть ниже. Вот так. Илюх, нет, ты со своим вторым номером, Илюх, ты нет, ты вот сюда вот, да. Страхуй, беги. Дальняя, Макс, дальняя. Пойдем, выходим, Влад, выгоняй народ. Андрей, это подначение, не борьба. Выходим, Макс, не пешком, Макс, бегом. У тебя защитник играет выше, чем ты. Илья, другой. А кто его накрывать-то будет? Все, выгоняй, Влад, выгоняй, не пешком. Переворачивайте атаку. Все, выходим. Наша атака пошла. Влад, выгоняй народ. Разворачивайте атаку в другую сторону. Со своим, Илюх, со своим доигрывай. Догоняй. Катаем. Влад, опять ты в центре. Одни, здорово. Это много. Артем, тебе на удар, все уже. Влад, до меня, выходим. Не надо там стоять. Было? Влад, вот так надо. Ты вышел, их игрок, пускай он за вас за спину. Судья свистит вне игры. Не надо стоять. Атака пошла, все, выгоняй до середины потихоньку. Помочь, Лёш. Проще уже туда идут. Некому уже пускать. С игроками сразу. Сразу надо брать. Влад, правой ногой и сюда в аут, Влад. Головой опасен. С игроками разбираемся. Сюда вот разыграть мяч не даем, Илюха. Сюда беги, Илюха! Они вам сейчас четвертый с этого углового забьют. Они вам 3 в первом дали, но ты неужели не понимаешь? Ты уже
уже вот здесь должен на этом розыгрыше быть. Выбил и вышел. Здорово, Со. Играй, ну. Повернули. Выгоняй. Вниз, вниз. Влад, быстрее атакуй, Влад. Влад, ты можешь быстрее его атаковать, не колдуй. Кто подойдет? Вставай, вставай, здорово, Илюх. Здорово, Илюх. Мак, ты еще там завис? Ты думай. Ты сюда должен вместо него бежать, а он бежит, а ты ходишь. Чего их в центре так много, а? Давай, давай. Это твой игрок был. Хорошо. Откройте, Илюх. Если уйдет, давай, бегом! Другой, тяни. Давай, Что такое? Атакуй, помни. Найди быстрее! Утро, Вань! Быстрее, Игорь! Давай, давай, двигай их до него. Ваня! Нет, одно дело. Андрей, лёг, стой. Главных они разыграли, и 3 вам забили. И ты до сих пор не можешь понять, что надо прибежать к тебе, потому что ты защитник. Выходим, блин, что там делаешь? Ой, здорово, Вратарь! нормально. Пошли, замена. Как там Сатурн дела? Ну все, тихонько. Да. Ну, Вчера я смотрел. седьмой тур, Кто вчера выбит, ушел, гол Илюха, головой кто выбит? забил. 6-0 они. Подольск у них А, подписчики. нет, Да. я смотрю там. Ага. всё. Вышли! Вышли! Борь, садись! Дай его. Давай, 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 работай, работай. До конца играй. Здорово. Бобров, Бобров, не к своим воротам, а от ворот. Здорово. О, помочь. Хорош.
сужу, Боря. Быстрее, быстрее, быстрее разыгрывай. Боря, у тебя за спиной игрок. Илья есть. Пошел, играет. Только за привычку. Один, Боря. Решайте уже! Максим, Илья. Давай постройка, постройка. Влад, спиной мяч не отберешь. Ай. Перекинули аут желтый. Аут желтый перекинули. Куда его, Борь? Вот и все. И выходи, Влад, и выгоняй всех. Сюда один в середину, Боря. 23-й. Вне игры. Вне игры поставьте, вне игры. Влад, вне игры разыграйте. Влад, чё все надо и бить, а? Посерьезней, а? Выгоняй, выгоняй до середины, Влад. Ты на середине должен стоять. А когда атака там? Влад, Влад, правей. Вот к 23-му. Вот не дай ему принять мяч. Вот так. Иди с ним. Иди с ним. Куда ты? Бегай, бегай. Офсайд.
Вася, ты где играешь, Макс? Правый полузащитника? Ты вон там должен быть. Вот, смотри, твой игрок разыгрывает. Давай. Боря, бежать, Боря. Проще. Вот так. Можешь забрать этот мяч. Все, следите за игрой, от кого мяч уходит. Следите, смотрите. Сюда, Борь, смотри, розыгрыш опять. Борь, смотри, идет розыгрыш. Вот и все. Бери мяч. Илю, Серый, посильнее, дай им. Илья, вернись, если не догонит. Потом уже мяч. Макс, справа, вот сюда вот ты должен уже прийти. Что ты там в середине делаешь? Здорово. Оп, наш. Давай, лучше поделей. Серый. И выходи, чего встал? И выходи отсюда. Дальняя, Влад, дальняя, защитника одного посади. Бриллиант. Быстрее, бриллиант. Боря, где играть? Боря! Выше. Здорово. Боря, у тебя спина, Борь. Как там обойдешь, не вылазь. Все, выше, чуть еще выше поднимайте. И теперь ты выходи. Иди сюда, Макс, иди сюда, ширину держи. Просто плакать.
Боря, бери вот этот игрока, Марк, давай, что ты там складывай дорогу. Беги, Кость, беги! Беги! Ну, здорово, Игнат! Лезь сюда, лезь! Вот твоя работа, вот. Вот это вот твой драйв. Смотри, ровно тебе. Вот. Борь, смотри, спина у тебя еще. Борь, он пошел. Бери! Влад, очень высоко. Кто выносить ты будешь? Он с земли. Боря, выше поднимайся. Выше поднимайся. Влад, копите еще мяч. Еще вот штрафная. Вам никто не запрещает. Вот и все. Но это уж далеко. Вот отсюда выбивайте. Впереди немного. Оп, рука, Рэм. Рука была. Давайте. Влад, ну это уж ты должен брать этот мяч. Влад. Андрюк, ты вот зачем оттуда прилез сюда, скажи? Потому что если он не прибежит, ты так и не возьмешь. Ты будешь ходить, но ты учаешь. Опять в середине два нападающих, разберитесь. Сыкло, блин.
туда вот, отскакивай, вот сюда вот. Вот. Вот где ты должен быть. Дима, зачем? Не давай до конца. Иди быстрее. Даня, ты где должен быть? Я игроки, вон, а ты около меня бег. Твою. Достать. Все, вот есть центр, есть Алексей. Да, дождись на ходом пойдет. Да мне ищи. Натан, зачем ты это делаешь? Взял на их. Лёки. Назад скинь, Лёки. Первый. Илья, под концу иди. Все, здорово, молодец. Ладно, шнурки завяжи. Ладно, а он прокинул, ты за ним дальше, ты что не поскакал? Как цапля, ё-моё, он дорабатывает, и ты должен дорабатывать. Или тебе уже по барабану, сколько нахуй тебя отпустят домой, да? Да? Все, не хочешь в футбол играть? Не хочешь, да? Неужели ни малейшей злости не просыпается у вас? Вам уже целую сетку окружать.